я сказанье нашей эры для потомков сберегу. Долотом скребу в пещере, а на скалистом берегу. Тяжело должно быть бремя героических баллад, залетевших в наше время, время боли и утрат. А на заброшенных гробницах, а высекаю письмена, запишу на память птицам даты, сроки, имена. А мне подсказывают чайки, куропатки голосят, две сибирских белых лайки, трое синеньких лисят. И моргая красным глазом, а над плечом сопит сова, умиляется рассказу, разобрав мои слова.